Так, друзья, и вот такие вот у нас аппарат. ЗАЗ Славута. Вот такие вот у него приколы тут. Значит, приехали мы на яму. Будем его сегодня ремонтовать. Короче, какой план дей? Вот тут у него сзаду. Опа! тут капает из него бензин нахуй. Додонит, сука, с машины палово уходит. Блять. Будем менять полностью палову на магистраль. Вот так вот, Так, короче, залезу под машинку. Фух, блять. Ось, меняли гальмівні трубки, я протягивал, бачите? А вот иду загнивший. это у нас паливні трубки. Сейчас покажу вам их. Ось. Гнил. И вот в этом месте вон он, он, это они, вот они тут чуть. Вони сгнили нахуй. Просто. Нихуя. Вон, блядь. Просто пиздец. И они приходят вот сюда. Вот они соединяются с за этими гумовыми шлангами, которые пизду из бака. Вон они, видите? Вот. Я не знаю. Видно. Вот, видите? Вот вся система. И вот они поєднуються раз, и он два. Значит, такая задача. Спочатку снимаем этот захист уебищный. Он, он пластиковый. Він, я так называю, прикручен тут на один болт. Ось, на вот цей. Который тримає весь бак. И у нас будет доступ ось до этих хамутов. Можно будет их шкручить. легко порешать. Все, приступаю нахуй. Фу, блядь. Вот дышечки вот так. Бэм, знаешь? О! Ебать, <свят> на 17 нахуй. Просто, сука, включи. Yeah, Яб <свят> твою! Блять! <свят> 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 на 17, <свят> запомнитай ты нахуй. Там этот пидор на 17 сидит там в Саредане. Вон он там, блядь. А ну нахуй. А ну, о. Бежь сюда. Ебать, не хочет, вообще не хочет никак. Бля, слизывает, походу, или что, Серега? Да ебать. Ебать их в рот. Это пизда. Многообещающий труд. Э, Ебаный в э, рот. Б... Чтобы тебя пидора там сорвало. Боже, блядь. Пидорский ключ. Болт. что кто он там, блядь? Дай вообще Ладно. О! Как раз. Викуночку, блядь. Как узнать? Какой на подачу, какой на обратку? Да ну и так выкрутится не, не это. Это, это на подачу на обратку какую не знаешь? Без понятия. Да, кстати, это они нормальную тему заработали, что защиту уебали. Оно будет сука, ебнуло только так. Бачите? Все у нас на подача. А все, браточка. Скорее всего, все, але. Ну да, верхний не бы толще. Сейчас. Да, верхняя не было толще. Ну короче, давай я, блять, туда затяну сначала, просто хотя бы с этого порога вот отсюда туда закину. А там уже будем ебаться дальше с ними. Хуй его знает. Параша ебаная. Ля, пизда. Короче, ай, сука, спина. Короче, э, почал демонтаж трубок. И вот вся трубка, в ней, сука, тупо шланг. Расхуя, рассохся, бачишь такие, блять. Уебский. Зараз буду менять этот шматочек. Ну, который на подачу делает, важно. Вот этот. Ну. Сейчас буду его менять. Короче, протянули эти трубки, сука, туда. Залупно даже, блядь, поперетирать их нахуй. И вот там сейчас намагаемся их под... подключить, блядь. Просто пизда. Ай, сука, просто. Уйдет еще страшно. Места нема нихуя. Короче, фу, блядь. Так, короче, мы подключил новые трубки, протянул их сюда, и вот я демонтировал старые трубки. Вот они телепаются, сука, с них капает бензин. Зараз буду по их месту протягивать вот эти новые медные. Фу, бля, пизда, столько много что, короче, блядь, пизда. Блядь, блядь, уже Да. Думаешь, тоже? Да. Я думаю, пока. Пока поебать. Хай, блять. Хай тянется, блядь, как тянется. Так, ну фильмы прокладываем. Прокладываем, как Новый маршрут. Заебись. Я понял. Ладно. Охуй. Пиздал. Так, монитор требует трещоточка. Давай, наверное, не... Ай, только здоровую Сейчас я попробую тут. Ай, блядь! Так, рассказываем. Короче, вот у нас идут старые трубки. И он там он. Вот тут вот. Вот, сука, тот ебаный кронштейн. для пидоров. Вот он. Вот он хуйсос. И мы не можем с него достать старые трубки. Уебищный кронштейн. И вот уже, блядь, и новые уже подтянули сюда. А старые вот никак не можем демонтовать. Дрощим, дрощим. Ну короче, блядь, нахуй. Да, в карштейн будет сложно. Попробую просто под под гофрой под ага. При, просто прижать типа кузову туда. Та Що, ти видиш, да и все, бо она прям давит гофру. Ты видишь, да? Вот Может это чай? Так, короче Вытянули мы шланги на вулицю, я нарешті вылез. Е, яка проблема? Вони дуже долгие. Ну нахуй прям сюда пиздец. Зараз мы будем укорачивать. Да? Да. Укорачиваем их нахуй сюда. Сюда еще подлезть Вот. Короче, толстый шланг на 8. Все у нас подача. А вот этот на 6 все обратно. болезненных, чтобы оно не то самое. Ну, вроде норм. Такое, конечно, такое. <сосква> так, проверяем. Подсосик. Давай, знаешь, что делаем? эксперимент там может снимать Короче, сейчас откроем бак я буду дуть а ты будешь слушать бульбашки идут или не идут оттуда правильно она же она же должна брать типа с бензина трубка которая берет фалово она должна быть да -да. в бензин если в нее дуть то должны идти бульбашки давай подходим слушаем так сейчас... давай готов? давай идут да? Да, бурлит. Давай еще раз да. Давай. Сейчас все. просто воздух идет. Все, заебись. Тогда а, все правильно, мы перепутали шланги, но ничего страшного. Значит, должно уже сейчас начать сосать бензин. Хотя бы. Сосите хотя бы бензин. Я его подожму. Должен, должен. А ну. Смогтиртом. А ну как будто где-то, блядь. Не, не идет. Да, может мы его не зажали, блядь. челкать без насоса, просто там ну, О, насосик полный. Послышно? Да, давится, давится. О, наконец-то. Все. Перемога будет. Все? Нет, я попробую запустить. Ну да, я же об этом. Я смотрю, что он Блядь, Любство. Блин. Пизда, блядь, еб... Ёбаный в рот, блядь. Пизда, блядь. Сука, из-за говна ебать. Я так понял, оно тут остается, да? Там остается. раз, маленький. Все, друзі, машину відремонтували. От. Моторчик працює, паливо з бензобаку поступає туди блядь, карбюратор, все заїбісь, вона, бачите яка, сучка. Все, ми поїхали митись, кушать плов. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде комусь дуже корисним. Как и мне было бы очень полезно, если я посмотрел его перед этим завданням? Поэтому, короче, до новых встреч!